Эй, друзья мои, таксопарк Такси Хайп растет и становится поистине эталонным парком. Почему? Потому что у нас нереально крутая служба поддержки, и об этом вы можете узнать у тех, кто уже состоит в нашем парке и кому мы помогли решить все их вопросы с Яндексом. У нас моментальные выводы, прямо вот моментальные, без всяких задержек. И мы работаем по всей России. Если в вашем регионе есть Яндекс.Такси, значит мы там тоже есть. Вы можете смело переходить с других парков, если высокая комиссия, если вас что-то не устраивает. Вы можете подключаться к такси, к службе, если есть у вас свой автомобиль, через нас мы вам поможем, подключим буквально за 15-20 минут. Мы вам поможем, как я уже сказал, решить ваши проблемы с Яндексом, если таковые появятся. Работа есть. Но у нас для вас еще одна супер новость. Теперь деньги можно выводить двумя способами, а именно через приложение Мозен и через Яндекс.Про. Да, в том приложении, в котором вы работаете, вы тоже можете выводить деньги. Зачем, спросите вы? Ну, во-первых, у вас есть выбор, а во-вторых, если с одним из приложением временно случается какая-то неприятность, оно подвисает, и у вас возникают трудности с выводом, вы можете воспользоваться другим способом. Итак, друзья мои, приходите в наш самый крутой парк Такси Хайп, и будет вам удача и море бабла. Пока! Чемодан с нами поедет, да? Да. Сейчас помогу. Открыто. Можно на вокзал, пожалуйста? Да. Вокзал. Сейчас поедем. Погодка-то еще, да, настоящая питерская. Ужас, хочу уже немного уехать отсюда. Немного уехать? Да, где потеплее. Ну, это... Я просто сама из Сочи приехала сюда, ну, не так давно, пару месяцев назад. Первый раз в Питер. Ну, Сочи это все-таки не тот город, из которого хочется уехать. Нет, обычно наоборот пытаются из северных городов южнее уехать, а вы что-то как-то наоборот. Да мне парень просто в Инстаграм писал. Так. Вот, мы как-то так заобщались и пригласил меня в Питер приехать. Я такая, из Сочи, и вы повелись. Ну, хотелось посмотреть на Питер, на белые ночи, как раз летом. А погодите, а в городе Сочи разве не белые ночи? Нет, там 8 вечера уже темно. Да? Ну, значит, я что-то путаю. Как-то мне казалось, что тоже в городе Сочи есть белые ночи. Но нет, там как бы шикарно, да. Ну, вот очень парень понравился, долго общались. Как-то так. Так и он говорил приехать, получается, что ли? Ну, как бы предложил приехать в Питер, да. Но у нас как-то не сложилось с ним. Ну, это нужно было... Он мне изменил. Да ладно? Да. Хотя мы 2 месяца, как бы было все идеально, и понимаю, что так не так пошло. Я комплимент сделаю. У меня вопрос просто, с кем он вам изменил. Мне интересно вот уже. Ну, то есть, на что он вас поменял? А это давно было вообще? Я узнала, ну я как бы это спалила по телефону, а так я не знаю, сколько раз это продолжалось. Нет, имею в виду, когда вы из Сочи приехали сюда. Сколько времени-то прошло? Да 2 месяца всего. Так и у меня тогда тем более вопрос. Как он за 2 месяца, с кем он изменил вам через 2 месяца? Вот у меня вопрос. Мне просто интересно. Может быть, на работе, я не знаю, я в телефоне увидела переписку с какой-то девушкой, и он мне сказал, собирай свои вещи и проваливай. Такая, в смысле? Все было так, человек просто поменялся. Я опять же немножко про другое. Это комплимент. Вы очень хорошо выглядите. Спасибо, понимаете? большое. У меня вопрос. Как за 2 месяца человек понял, что вы как бы не подходите, да? И изменил. У меня вопрос, с кем он вам изменил? Если вы выглядите вот так, то с кем он вам изменил? У меня вопрос. Типа, что там может быть лучше? Ну, с него в голове проблемы. А вот это вот возможно. Наверное. Ну, потому что нет, ну, ему нужно тоже было обладать большой способностью убеждения
решение, чтобы из Сочи девушку вызвать в Петербург, где 330 дней в году вот такое. Дождь. Да. И как бы это вообще не романтично, ни капельки, да? То есть здесь подъема какого-то тонусного ожидать не стоит в Петербурге, потому что в Питере что? В Питере пить? Да, все правильно, в Питере говорят, пить. В Питер по любви, а в Москву работать. По работе, да. Причем и еще одну шутку продолжим, что только в Санкт-Петербурге определяют переезд в Москву как понижение. Ну, типа, не как рост, а как, наоборот, деградация. А это на самом деле и так. У нас, ну, я Москву слабо себе воспринимаю. У меня почему-то, я как только на вокзал выхожу с Сапсана, у меня начинается какая-то, я не знаю, ну, блин, прям... Я не была в Москве. Да ладно? Да. Я как-то родилась в Сочи, Краснодарский край, Ростов, куда-то ездила постоянно. В Крыму тоже очень хорошо. В Питере, как бы мне... С ним было хорошо, конечно, жить 2 месяца, но как-то люди вот так быстро... Так хорошо, нет, а вы мне скажите тогда, почему вы вдруг решили не остаться? То есть у вас нет, никак не зацепиться? Или вы вообще не хотите здесь оставаться? Как у вас? Вы хотите оставаться или не хотите оставаться? Почему? У меня нету знакомых в Питере, к сожалению. Ну, а если бы не вот эта история, вы бы хотели вообще остаться в Питере? Ну да, конечно. То есть вам, в принципе, нравится город? Ну, если бы работу здесь, я потому что 2 месяца сейчас не работала. Так. Вот. Постоянно гуляли, постоянно ресторан, туда-сюда. Вот. Ну, тогда хотелось бы работать, конечно. Ну, то есть вы себя видите в городе, да? Ну да, в ближайшие полгода, конечно, хотелось бы. А не остаться, да, получается? Ничего не... Пока что не могу. Пока нету жилья, там, наверное, 1100 нужно на первоначальный взнос. Ну, чтобы снять где-то так, да? Давай, да. Ну, да. Да. Так, а юноша, он как бы просто сказал, он изменил, вы сами собрали вещи и... Ну, сказал, типа, да, хочешь уходить, типа, все. То есть он вообще грамотно устроился? Ну, типа, он понимал, что вы приезжие, что вам деваться некуда. И он, в принципе, может как бы вот немножко хулиганить, и вы все равно никуда не денетесь. А вы отчаянная девушка, вы собрались и поехали обратно. Но это же несправедливо. Это жизнь такая. Она вообще несправедливая, по отношению к вам. Если вы, конечно, ему не устраивали чего-то такого, что за 2 месяца вы его так замучили, что он, решил от вас отскочить. Да нет. Сами можете объективную оценку себе дать? Не было такого? Потому что очень спокойная была, ему хотелось какого-то драйва. Наоборот, да. Я уже, наверное, как-то более семейная, ему хотелось постоянно движешь, чего-то новенького, ну и вот и все. А я как-то тоже переросла. Суетолог. Понятно. Все ясно. Да. Все ясно. Хорошо. Это не хорошо, конечно, потому что всякое в жизни вообще бывает. Кто-то не хочет жить в этом городе, а живет. А кто-то хочет, а не может. Так, я понимаю, что вы были типа расслаблены, да, он там, правильно, как мужчина, который пригласил, за все платил, вы жили у него на квартире, а сейчас, получается, вы отскочили, у вас ни работы, ни жилья нету. Ну да. Придется к родителям в Сочи возвращаться, наверное. Ну, это жестко. Хотелось бы, конечно, в Питере остаться. Ну, это жестко. Ну, хорошо, а если бы у вас была возможность остаться в Питере, гипотетически, да, смогли бы вы за тот же самый месяц как-то мобилизоваться и найти возможность для того, чтобы... Я, конечно, загадками говорю, но в целом... рост в Питере? Не рост, а вообще... у вас же работы нет, да? Могли бы вы за месяц, например, работу найти? Условно говоря. Да, конечно. Мне кажется, везде можно работу найти. То есть вас сейчас держит только... Точнее, вас не удерживает в Питере только отсутствие жилья. Не на вокзале же жить, правильно? А знакомых за 2 месяца у вас не появилось это особо. Да. Ну и как бы такие знакомые тоже, да? Не ко всем еще пойдешь жить. Конечно, мало ли страшно. что там. Да, мало ли что там у них. Так. Сейчас я вообще реально могу сказать, я так, чтобы вы понимали, я не занимаюсь такими вещами, что там, я не знаю, спасаю людей, как Чип и Дейл, или там разъезжаю и специально ищу
людей, ладно, девушек красивых, попавших в трудные ситуации, но если мне вселенная посылает такие истории, и у меня есть возможность, скажем, им помочь, то я, наверное, должен это сделать. И мало того, что должен, я хочу это сделать. Поэтому у меня есть вариант по решению части вашей проблемы. Я готов его озвучить, но, смотрите, сразу могу сказать, пугаться не надо. У вас есть в приложении мое лицо, мой номер машины. Я реально работаю в такси. То есть я не какой-то там безумный миллионер, которому нехер делать, он садится в тачке и ищет все приключения на задницу. Это не моя история. Просто сейчас для вас сошли звезды, и я рекомендую вам рассмотреть мой вариант. Но опять же, спокойно, без эмоций. Спокойно, без эмоций. Значит, у меня товарищ отскочил на месяц на моря. Вот. Уехал он на моря, снял домик на Кипре с семьей и отскочил туда. Круто. Вот. Он оставил мне квартиру. Я спокойно. Он оставил мне квартиру для того, чтобы я кормил их кота. Потому что кота взять с собой на Кипр нельзя, да, ну, нафиг он там не нужен, а я домой не могу его взять к себе, потому что у меня у домашних кое у кого аллергия на кошек. Мне пришлось от своих кошек избавиться в свое время. Поэтому я кормлю этого кота. Я сейчас так грамотно подведу, смотрите, мне проблематично делать крюки по тем маршрутам, которые я езжу, чтобы кормить этого кота. Да? Потому, и я думаю, что кот будет, может быть, скучать по общению с людьми. У меня есть предложение. Я понимаю, что я вас не знаю, вы меня не знаете, но широта русской души и, опять же, надеюсь, вселенная увидит мои эти поступки и даст мне то, что я у нее прошу. Да, а я прошу у нее терпения, силы и $3 миллиона. Я надеюсь, что она мне все это даст. Я могу вам разрешить пожить в этой квартире какое-то время? Месяц, пока его нет. Он уехал 2 дня назад. Вы, соответственно, в этой квартире будете кормить этого счастливого, я надеюсь, теперь уже кота. Вот. Но если друг ваш будет против? А друг мой не будет против, поскольку он, скажем так, он мне доверяет на 100%. Здесь нет никаких моментов по... Там нет ничего. Там это я так сказал, что он с семьей поехал. Он со своей там новой знакомой поехал. Да, его даже в ранг девушки нельзя назвать. Друг живет один, на самом деле, в этой квартире. У него кот. Там нет ни фотографии с женой, которая будет смущать и смотреть на вас сквозь фотографии, типа, ах ты. И никто не заставляет вас жить, когда мой друг вернется с ним. То есть вам нужно просто сейчас определиться, насколько для вас это не подорожник при переломе, да, а реальная помощь, что вы за этот месяц сможете взять себя в руки, может быть, и в ноги, они у вас длинные и прекрасные. Спасибо. Да. Вот, взять себя в эти все конечности и найти себе занятие какое-то, которое вам поможет здесь остаться. Понимаете? Вот да, о чем я поняла, о чем вы говорите, да. Но немного как-то боязно, с одной стороны, потому что я с вами знакома. Так вы со мной вообще не знакомы. Я, кстати, Евгений. Приятно познакомиться, Алиса. Да, мне тоже. Вот видите, теперь мы уже с вами знакомы. Я верю в то, да, что случайности не случайны. Возможно, вам нужно было сесть именно в эту тачку. Именно ко мне и именно в тот период, когда мой друг уехал с подружайкой осваивать кипрские просторы. Понимаете? Даже не знаю, а где он территориально хотя бы живет? Вот это правильный вопрос. Живет он в центре города. И мы, кстати, его сейчас будем проезжать. И я бы вам рекомендовал определиться в ближайшие минут 5-10 до вокзала, до вокзала, да, чтобы мы, соответственно, с вами не проехали то место. И у меня ключи, у меня с собой, я должен был после смены сегодня ехать кормить этого кота. И вы сделаете, смотрите, как мы можем сделать даже, чтобы вам не было стрёмно. Я понимаю прекрасно, я еще знаю, что я могу давить своей энергией, да, вот на вас сейчас, я понимаю. Мы сделаем следующим, за харизму вообще спасибо. Мы сделаем следующим образом. Я вам дам ключи, номер квартиры, и вы сами туда подниметесь, да? Я вас просто до дома, с чемоданом провожу, сейчас посмотрим. Вот. И, соответственно, если
вас все устроит, ну так, чисто по самочувствию внутреннему, да, вот спокойно посидите там. Если вас все устроит, то вы, соответственно, останетесь. Если вдруг вы почувствуете, что какая-то жесть, ну, я не знаю, там, может быть, вдруг кошка достала из загашника какие-то плетки, цепи, наручники, маски, красные шарики и меня подставила, да, и вы придете такие: о, нет, спасибо, красная комната, заходи, это не про меня. Вот. Вы оставляете ключи у соседей, там на площадке всего одни соседи. Оставляете у них, просто скажете: вот можно ключики оставить, и все. И спокойно вызываете такси и уезжаете. То есть у вас есть время, вот сейчас просто этот момент обдумать, пока мы едем вот до, непосредственно говоря, до еще следующего, нет, через два моста. Два моста с правой стороны будет. Вот первый, сейчас. Неужели так бывает, что я так спонтанно предложили мне сейчас квартиру пожить месяц? Нет, смотрите, ваши сомнения мне реально понятны. Ну да. Я еще раз говорю, ваши сомнения мне понятны. Здесь уже вы сами выбираете, насколько вы, во-первых, авантюрный, потому что, ну, это понятное дело, что авантюра. Раз в Сочи я приехала в Питер на 2 месяца к парню. Да, здесь вот, смотрите, вас же убедил человек приехать из теплого субтропического климата вот в нашу вот эту дресисень, да, вот эту вот историю. Я так понимаю, что вы не привыкли к этой, да, всей тематике? Да, ужас, да. Погода. У нас... Ну, не, лето было тут более-менее тепло, но сейчас как-то дожди опять. У нас все писатели и поэты, которые творили в Петербурге, у них у всех произведения просто «выпей и повесься». Ну да. Все, абсолютно. Все, кто бы сюда заезжал, это согласна. полная жесть. То есть любое произведение, которое ты открываешь, и это просто вот набор из какого-то криптоти, да, какой-то криповой темы с депрессником, да. Это все в Питере было написано. Достоевский весь, там да, часть Пушкина, да, вот это все, вот эти какие-то сомнения, душевные переживания, боль, вот это все питерская история. Это я... Зачем я это говорю, да? В любом случае, конечно же, есть тоже свои есть прелести, их вполне себе хватает. Другое дело, как люди переживают именно вот этот климатический нажим на внутреннюю всю вот эту, да. То есть надо, конечно, здесь постоянно тоже что-то искать такое, что будет поддерживать тебя в тонусе. Надо что-то думать. Насчет квартиры? Да, надо что-то думать насчет квартиры. Сейчас, я вот не знаю, я реально... ну, давайте так. Я посмотрю ее, давайте я посмотрю. То есть мы можем сделать вот по той схеме, которую я предложил. Я оставлю телефон, провожу вас до квартиры, оставлю телефон, вы можете переночевать там, да? Вот. У меня чемодан с собой, вещи с собой, конечно. Да, вы можете там переночевать, подумать, посмотреть, походить, побродить. Если все устроит, просто позвоните, скажете: все как бы нормально, там я остаюсь. Вот и все. Соответственно, ни денег там, ничего не надо, это все равно, ну, на этом зарабатывать никто не будет. Только единственное, я вас попрошу там, ну, без, ну, понимаете, да, даже не в свою квартиру пускаю, то есть не так, что вы на следующий день звоните каким-то друзьям, которые здесь с какого-нибудь клуба, и типа: у нас сегодня вписка. И пришло 50 человек, как бы, да, и бедный кот повесился там где-то в коридоре, там, ну, чтобы без этой истории. Хорошо? Да, конечно. У меня тут и знакомых особо нет. Это прекрасно. Ну, короче, я здесь буду как бабушка, да, которая сдает квартиру и говорит: только не таскайте сюда мужиков. Хорошо. Хорошо? Спасибо, давайте. Да, рано еще пока, подождите, может быть еще не это самое. Вы сейчас придете, еще раз говорю, кот может меня подставить и вытащить какие-нибудь вещи, которые... Что мне не нужно. Что не понравится, да. Такое возможно. Ну, надеюсь, не будет, конечно. Здесь раньше был ресторан «Тритон», особенностью которого был, это рыбный ресторан был, ну, морепродукты, особенностью которого было то, что в туалете в бачках сливных плавали рыбки прозрачные. Реально? Я не знала. Но это была имитация. Ну, то есть, бачок, вода текла-то из другого места, но было ощущение, что смыв идет из вот этого вот аквариума. Да, это было интересно. Это было интересно. Вообще очень много интересных мест в Питере. В Питере, да. А что вам еще? Какие места еще здесь посоветуете? Ну, скажем так, я и посоветую, и если вы все-таки останетесь, и у меня будет время, я вас даже, может быть, свожу куда-нибудь. Ну, так, чтобы вы посмотрели, развеялись и оставили вот эту историю про мальчугана, который решил одной попой сидеть
это даже история-то не про попу, а про другой орган, да, но вот он захотел быть везде одновременно. Бывает такое, мажорчики, да. Мажорчики бывают такие, да. Мы подъехали. Место, конечно, злачное, но живет-то мой друг не здесь, а вот через дорогу на канале Грибоедов, вот этот зеленый дом на углу. Мы просто здесь машину оставим, чтобы я там не крутился, и здесь через мост перейдем, хорошо? Так, ключи у меня здесь, это здесь. Так, у вас наличные, но деньги я, конечно, с вас не возьму. Спасибо, вот такой я добрый. Такой хороший. Такой хороший. Вселенная, услышите слова, пожалуйста. Очень нужно, чтобы ты их услышала. Так, все, пойдемте. Я открою багажник. Так, друзья мои, что я могу сказать? Во-первых, друзья мужчины, если вы от такой женщины избавляетесь, у меня вопрос, на кого реально вы ее меняете, потому что она, во-первых, выше меня ростом, стройная блондинка с отличной фигурой, и вроде с головой у нее тоже все еще в порядке. И я не понимаю, почему вы так поступаете, ну да хрен с вами. Всегда найдется тому, кто эту девушку оценит. Итак, надеюсь, меня никто не будет считать нехорошим человеком, но, мне кажется, что я должен взять определенное шефство над этой барышней. Ну, по крайней мере, изредка, хотя бы пару раз в неделю, навещать ее, и, возможно, ей понадобится моя помощь. До новых встреч, пишите, как вам девушка, значит, по 10-балочке, пожалуйста, оценочки свои. И вообще кто-нибудь помогал так барышням? Может быть, из этого что-то у вас потом выходило? Пишите. А я поеду. Что-то я замечтался.